Салам алейкум. Давно хотел записать видео, как можно разжечь костер при помощи батарейки и фольги. Так, домашняя заготовка. Так, зажимаем контакты. Все горит. Так, все горит. Спасаем пожар. Так, рассказываю. Вот такая вот фольга не пойдет. Рассказываю дальше. Из этого шоколада тоже не пойдет. Так, что еще? Ну, есть у нас такая вот жвачка, называется Орбит. Из него как бы можно разжечь костер. Так, теперь показываю батарейку вот такую, пальчиковая батарейка. Ну, она быстро сжигает узкое место и как бы не успевает костер загореться. Вот. Пришлось для чистоты эксперимента взять вот такую фольгу. Ну, она используется для обшивки бань с внутренней стороны. Обычная фольга. Ну, можно фольгу, которую используют в пищевом хозяйстве. То есть как бы ну, фольга должна пробивать электрический ток. То есть если взять мультиметр, выставить его на, так сказать, на прозвон таким образом. Так, и как бы зажечь два контакта, получается он пробивает ток. А вот такую фольгу ток не пробивает. То же самое в шоколаде Альпенгольд, вредный шоколад. Вот единственная вот эта вот штука, она работает, как бы, вот видите, да, изменяется измерение прибора мультиметра. То есть с ним можно с орбитом разжечь костер. Так, батарейка, значит, она находится в таком фонарике. Ну, заряжаемая батарейка, как бы. А вот эти батарейки очень надо как бы постараться. Или надо, чтобы их было 2 штуки, или 3 лучше. Тогда пойдет дело. Так, ну все, у мужчины должно быть что-то, чем развести костер, нарезать хлеб и так далее. В общем, вот получилось. Давно хотел проэкспериментировать. Пользуйтесь. Салям алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.